Родники, каким ты был при Пушкине, мой город, прославленный курорт Ессентуки. Глухой полузаброшенной станицей в предгорье среди выжженных степей, где ехавшим на воды из столицы меняли по дороге лошадей. Вблизи дозорной вышки на площадке, там, где когда-то был каретный двор, свою коляску Пушкин ждал в крылатке, любуясь целью белоснежных гор. Мелькали запыленные кареты, и там, где шумно пенится река, в туманной мгле зверкали эполеты поручика тенгинского полка.